Добрый день, мои дорогие друзья! Сегодня я хочу с вами поделиться очень интересным рецептом. Я думаю, многие слышали название этого рецепта «Золотое молоко». Это такой так называемый эликсир здоровья и долголетия. Золотое молоко настолько мощно укрепляет иммунитет благодаря двум очень тоже известным компонентам. Это куркума и имбирь. Но я дальше покажу, как это все будет делаться. Также замедляет процесс старения, улучшает дыхание. Если, например, у вас кашель, то помогает вывести мокроты из организма, из легких, снижает уровень холестерина, ускоряет обмен веществ, повышает настроение, разжижает кровь. То есть, огромное количество полезных таких свойств делает это золотое молоко. Итак, как же оно готовится? Итак, нам для этого нужно молоко, примерно 250 грамм. Я делаю это для одной порции в день, то, что нужно употреблять. Вот у нас молоко мы залили в нашу такую посудину, в которой это будет все готовиться. Дальше нам понадобится молотый имбирь. Примерно 1/4 чайной ложки. Примерно вот так. Засыпаем в наше молоко. Далее нам нужен черный перец. Буквально щепотка черного перца. На краешке ложечки чайной. Также мы забрасываем наш перец сюда. Дальше нам понадобится 2 бутончика гвоздики. 1 и 2. И, естественно, наш супер компонент — это куркума. Ее необходимо на нашу порцию примерно половину чайной ложки. Где-то вот так. Также закидываем в нашу посудину. Дальше нужно это очень тщательно перемешать и ставить на маленький медленный огонь и кипятить примерно 10 минут. И потом процедить. Когда мы процедили это молоко, у нас получается такого симпатичного цвета наш напиток. Как его пить? Его нужно пить вот такую вот чашку, то есть 200 мл раз в день, в теплом виде, в таком достаточно, не холодном виде. Сделали, подождали, пока остынет, и выпили. Действительно очень полезный напиток, очень много полезных свойств у него. Попробуйте приготовить это золотое молоко. Что ж, на этом все. Подписывайтесь на мой канал. Впереди очень много полезных видео. И до скорых встреч!